20-річчя від заснування відзначає агропромислова група Пан Курчак, один з провідних виробників і постачальників м'яса на ринку України. З року в рік з усиллями засновників компанії, керівників і провідних фахівців усіх підрозділів, працівників ферм та підприємств, зростала і міцніла виробнича структура, яка, зрештою, стала найпотужнішою у сільськогосподарській галузі Західної України. Агропромгрупа Пан Курчак почала свою діяльність у 1994 році. Это был небольшой, но быстро растущий бизнес. За эти годы трансформировалась сама компания, развивались новые направления углублялась вертикальная интеграция. Значимым вехами в истории развития компании были следующие года. 1998 – это год входа компании в бизнес мясопереработки. Был куплен Новолынский мясокомбинат, было начато производство колбасных изделий. 2001 год – это год начала строительства объектов, которые объединились в тесоводческий бизнес, то есть производство комбикормов, выращивание бройлера, убой и переработка мяса бройлера. В 2004 году был введен в эксплуатацию инкубатор компания «Эгидель», это вот начало компании «Эгидель». В 2008 году были построены и запущены в эксплуатацию фермы родительского стада. В 2008 году была запущена компания «Вера-1», которая ознаменовала развитие свиноводческого направления бизнеса. В 2009 году была запущена компания ЗАГС, то есть это обработка земли. С точки зрения сегодняшнего дня для нас все рутинно, все обыденно, мы занимаемся работой, мы управляем нашими компаниями. Но если посмотреть на прошедшие 20 лет, то конечно сделано много по прошествии можно это оценить было приложено много усилий было приложено много работы на сегодняшний день группа банкучек это одно из наибольших сельхоз предприятий на территории Западной Украины это существенный игрок на рынке сельхоз продукции и результатов переработки на рынке Украины это значимая компания на территории Волынской области поэтому от имени людей стоявших у истоков создания компании от имени соучредителей. Я хочу поздравить всех, кто работал ранее, кто работает сейчас в нашей компании с 20-летним юбилеем и поблагодарить за хорошую, напряженную работу.